Вже 20 років ми шукаємо всі всі можливі і неможливі виходи для того, щоб зберегти, зберегти бізнес, зберегти можливість працювати, і краще чомусь не стає. Минулому році на всеукраїнському з'їзді малого і середнього бізнесу, який ми організовували, було прийнято рішення про те, що нам треба визначити ту ідеальну модель. Яка нам необхідна, тому що насправді захист це добре, але коли захищаєшся, ми з вами знаємо з історії з теорії, що захист це найкращий шлях до поразки. І ми для себе сформулювали тоді завдання в минулому році, що треба визначити, що насправді потрібно, що ми хочемо. Сьогодні є ряд корпорацій, які налог навіть при добичі газу не платять. Маразм, Казалось бы, такого не может быть. На самом деле такое есть. Я просто не хочу названия говорить, да, или фамилии, для того, чтобы ну, это было корректно. На самом деле есть организации, которые, это предприятия, которые этого не делают. То есть должна быть обязательно плата за пользования. Это с одной стороны. С другой стороны, не будет никогда в нашей с вами системе такой ситуации, которую мы имели в прошлом году и в этом году, да, когда... Например, за, до, за добычу воды надо платить трижды, да? потому что есть за такую воду, за такую воду, и этот расчет сумасшедший, ну, то есть это невозможно выдержать. Или как мы в этом году смогли добиться отмены платы за, за хранение мусора. Потому что кто не в курсе, то до 1 июля этого года все из нас, даже платищие единого налога, должны были платить экологический налог за хранение мусора. И должны были платить плату за воду. Только в этом году мы смогли добиться вот полтора года Нового кодекса отмены этих норм. Поэтому за пользование природными ресурсами плата должна быть, она должна быть адекватной, но это должна быть прозрачная система, легко отслеживаемая. Но она возможна у нас в Украине а... сегодня? Вот смотрите, вы меня возвращаете сегодня, а я не хочу сегодня. Нам плохо всем, и мы об этом знаем. И нас убеждают в том, что изменить к лучшему это невозможно. А я вам говорю, что возможно. И я уверена в том, что возможно. Э, те люди, которые в свое время умели и писали законы, сначала теоретически, а потом их же переделывали под хотелки разных э, олигархических направлений, они готовы с нами отрабатывать эту систему, это и тот же Терехин, и тот же Фонзен, выписывать сами законы так, чтобы они были прозрачными и чистыми. Якщо ми просто поміняємо чиновників, як це зробили грузини, да? просто поміняємо, більше не роблячи нічого не іншого, то нові чиновники стануть ще гіршими ніж попередні. Я вам скажу чому. Це дуже гарно, дуже класно образно сформулював пензенник. Мені дуже це подобається, хоча він колишній міністр фінансів. Він каже: так треба міняти не свиней біля корита, а корито забирати. Так от, наша модель це забирати корито, розумієте? Коли не буде корито, залишаться тільки ті свині, які готові пити воду, а інші або відімруть, або відпадуть, а зайдуть другі. Розумієте, сьогодні до влади рвуться люди, які хочуть на ній заробити. Тому що це дійсно, ми бачимо, що це легко зробити. Коли ми такими насправді легкими речами змінимо існуючу систему, заробити у владі буде складно або, ну. Небезпечно для майбутнього пер... вільного пересування. В, В маї прошлого року була створена робоча група Азаровим при Кабміні. Ми почали зустрічатися з Тігіпкою і його допомогами, ну, його замами там, і так далі. І почали доказувати, що ставку єдиного соціального взносу треба знижати. Мы рассчитали, вот мы, да, предприниматели, мы рассчитали, что ставка, которая возможна, это 18,1% против действующей сегодня 3,4,7%. Эти 18,1% начиная с мая прошлого года мы пробиваем в Кабмине. Мы сначала нам говорили, что это возможно только с одновременным расстрелом пенсионера, причем это в прямом тексте нам так говорили. Потом нам сказали, что нам готовы снизить на 2%, последняя цифра, которую называл Тегибко, это 5%. Меньше месяца назад Минфин презентовал свое видение реформирования налоговой системы. В этой концепции своей он показал снижение ставки единого социального взноса. Это я говорю о том, что уже сегодня декларирует власть. Они предусматривают, что работодатель и, соответственно, предприниматель должен платить 15%, 3,6% должен платить наемный работник, то есть суммарно 18,6% против наших 18.1. Да? То есть это совсем другая цифра относительно того, что есть. Мы понимаем, что это предвыборный ход. Мы понимаем, что они э, тоже идут на выборы. Но вместе с тем это та цифра, которую они уже задекларировали. Они задекларировали, что эта цифра снизь выведет из тени 170 миллиардов гривен. То есть они в своей, в своей аргументации показывали, что если будет э, 18.6 ставка, а с работодателя предпринимателя это 15%, то выйдет из тени 170 миллиардов гривен. То есть это то, куда мы идем. В нашей системе, вот этой, которую я презентовала, мы предусматриваем, что ставка единого социального взноса и налога с дохода физических лиц должна быть суммарно 25%. Это 10 единый социальный взнос и 15 ПДФО, налог на доходы физических лиц. Да? То, -то. то есть вот это вот суммарно то, что касается сегодня, что про происходит. То, что касается 2004 года, и там не только 2004 на самом деле потеряли те люди, которые были предпринимателями, начиная с 1998 года, те, которые были плательщиками фиксированного налога. Фиксированный налог, когда люди платили 100 гривен, 10 гривен, просто ну, они никуда не заходили, ни к чему не, при, не, не цеплялись. С 2004 года введен персонифицированный учет. И ну, это опять же каждого касается у нас как такого трудового стажа на самом деле уже не существует. У нас есть пенсионный стаж и есть трудовой, который ну, чисто чтобы легче людям казалось. Пенсионный стаж, он рассчитывается исключительно по уплаченному пенсионному взносу. Если вы уплатили 100% пенсионный взнос, этот месяц стаж идет. Если вы не уплатили, стаж не идет. И вот этот фокус произошел со всеми плательщиками фиксированного налога. С 2004 года этих людей просто потеряли. Да? И это многие из вас, из нас, это то, что, про... то, что есть. В последнем заседании Рады Фортетти было принято решение о создании еще двух комитетов. Это я вот уже к предложению. У нас создан комитет по, обесп... по финансированию обеспечения Фортетти, да? то есть который будет готовить какие-то проекты, может нам какие-то доноры что-то где-то дадут, которые будут инициировать членские взносы, которые бы обеспечили содержание юристов и так далее. Это одна часть. И вторая часть мы создали комитет по автомобильным перевозкам, потому что на сегодняшний момент во всей стране происходит сумасшедшая вещь. Все пассажирские перевозки, которые есть автомобильные, ну, просто оптом э, монополизируются. И хотя в других, организ... в других направлениях тоже есть проблематика большущая, но там есть организации, которые защищают. В автомобильных перевозках произошла ситуация такая. Одну организацию возглавил депутат народный, не буду говорить от какой партии, которая поддерживает линию, которая происходит. Вторую организацию возглавляет человек, который поддерживает, ну то есть тоже связанный с тем же направлением, который поддерживает монополизацию полную, которая сегодня происходит. А в третьем направлении просто-напросто человек разбился и вот субъективный подход нет одного человека, целая отрасль, который раньше это пробивал, не позволял делать, целая отрасль зависла, и не понимает, что ей делать. Есть один только механизм влияния на тех людей, которые принимают закон. Это голосование раз в пять лет. Да? Это народные депутаты. Вот как они голосуют, то есть на них мы имеем одно влияние. Все остальное они ни за что не отвечают. У них коллективная безответственность. Что касается законов. В том же налоговом кодексе и в старом законе, который э, говорил о системе, о системе налогообложения, и в действующем уже законе есть норма о том, что изменения в систему налогообложения могут вноситься не позже, чем за полгода до нового календарного года. Да? То есть эта норма есть. Ее никто не выполняет. Я вам другое скажу. Минфин презентовал уже новую концепцию, которая абсолютно далека от налогового кодекса. Абсолютно новую концепцию. То есть они этот кодекс признали плохим. Вот то, что мы в 2010 году когда-то им доказывали на, на площадях, они признали меньше месяца назад, что это действительно было правда. Вот. Но мы имеем то, что имеем. Пока действует система безответственности коллективной и личной у чиновников, мы ничего с ними не можем сделать. Нам вот, вот почему, почему я здесь и почему я вам это рассказываю? Менять свиней бесполезно. Надо поменять систему. Надо забрать у них возможность зарабатывать деньги.